Вчера в Ютубе я посмотрел очень много обзоров на этот автомобиль. Давайте посмотрим, что говорят люди про эту выхлопную систему. 4 патрубка выхлопной системы. Они хотя бы теперь соответствуют цилиндрам автомобиля, потому что раньше было немножко смешно, когда было 3 цилиндра. Да, четырехствольный выхлоп, агрессивный бампер. А теперь давайте послушаем, что говорит эталон знаний в автомобильной сфере. Трубы стали матовые, смотрите, трубы матовые. Если в дорестайлинге были настоящие выхлопы, то в этой модели идет все имитация. Пустышка. Выхлоп находится с этой стороны, снизу.